Псалом 18, 2 стих. Небеса проповедуют славу Божию, и о делах рук Его вещает твердь. Небеса мои долгожданные, несравненные небеса, рвется дух в сферы дальние, привлекает ум их краса. Небеса мои превосходные, драгоценные небеса, реки жизни там полноводные, благотрепетные голоса. Небеса мои ненаглядные, в Боге радости мой покой. В мире горечи пью я сладости, обновляет жизнь Дух Святой. Небеса мои вечно сущие, торжествуем мы во Христе, да поют Ему все живущие, победившего смерть на кресте. Распростерта пронзенная грудь, и сквозь сердце бескрайнюю рану нам проложен бессмертие путь к голубым небесам океана. Словно птицы взлететь в небеса, в глубину несравненную лазурь, сердце рвется, ввысь смотрят глаза, где нет боли, обмана, нет бури. Край заоблачный, там хорошо, нет терзаний там и заблуждений. Вышний мир, царь воскресший ушел, где нет мглы, огорчения, боли. О, родная стихия души, восполнитель потери лишений, красотой твоих драгоценных вершин я в смирении склоняю колени. Да, нам вечность не здесь проводить, где грехом казнены миллионы. Небо ждет нас, и там будем жить. Слово Божие стало законом. Там, в небесном восторге живом, в полноте неземных умилений, я навеки сольюсь со Христом, славя Бога за милость прощений. Аминь.